Теперь представьте, такое бывает на каждой вечеринке. О-хо-хо! Костя, сбегай за пивком, у нас закончилось. Ну, я побежал. Вот бегу и думаю, что лучше, два литра водки или ящик пива. А, Маза фаза, джентльмен, тьфу, приелась. <свеч> Бежит. <свеч> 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 Классный мне кепка. О, мужики, тормозите, подвезите до магазина. Э -э. О, мужики, куда тут магазин поворачивает? Э -э -э, спасибо. Ого, походу магазин реально далеко. Даже рыбаки на сухую сидят. Надпись на табличке. Прямо пойдешь, найдешь цирроз в печени. Ха-ха, мне туда. А вот так я выезжу, когда я трезвый. Да, трезвый. Вот, магазин. А, нету магазина. Нет другую сторону. Беги. А, вот магазин. Сейчас я буду пивасить. Бивасит. Блин, я паспорт забыл. Тут без паспорта не продадут. В обратку надо. И вот я побежал в обратку. Бегу. Да. Побежал. <соединенные> а ты бороду не хочешь отрастить? Да. Пэм, <соединенные> пэм, пэм, пэм. Пэм, пэм, пэм. Пэм, пэм, Ого, <соединенные> да это же курда. Итак, мне все говорят о вреде алкоголя. Ну вот посмотрите, сколько здоровья я набрал, пока я бежал за пивом. Спасибо.